Всем привет, со мной в этот раз Данил, наш лесник. И первый вопрос, как ты вообще оцениваешь ваше выступление на этом турнире? Мы выступили весьма неплохо, за исключением игры против Lemon Dogs, которая пошла не очень хорошо из-за того, что мы помимо того, что делали очень много ошибок, еще не забанили такого героя, как Зак. Но в остальном мы сыграли очень даже неплохо. Многие в комьюнити возмущались по поводу того, что вы не банили Зака, и почему к вам так поздно пришло осознание этого факта, что этот герой материал для ферстпика, и его отдавать не стоит? На самом деле он не настолько уж прям, чтобы имбой, потому что у Дарина есть в рукавах такие контры его, как Nasus и прочие. Просто в купе с пиками врагов он был весьма силен. Поэтому гораздо проще его забанить, чем играть против него и строить игру против него. Этот сезон получился невероятно напряженным, то есть команды шли вровень, и в итоге вышли вы, Lemon Dogs и Fnatic. Считаешь ли ты это объективным положением сил по итогам этого сезона? Да, я считаю это абсолютно объективным положением сил. Тогда такой вопрос, насколько я видел, игра лесников строилась от того, на этом турнире, в частности, на какой лайн они хотели сделать акцент. То есть если у него сильный Бьорксен, его лесник ему все равно помогает. Если там у ЕГЭ тащит Фроген, ему помогают. И от чего ты строил свою собственную игру? Я строил свою собственную игру от того, какой лайн мне наиболее тащит и какому лайну наиболее нужна помощь. Допустим, если у нас там будет стоять какая-нибудь Сона Аша, которых очень легко убить, я буду, скорее всего, стоять у них. Если у нас на миде там будет стоять какой-нибудь имбалансный Twisted Fate со станом за километр и скоростью 400 на первом левеле, то с ним очень просто убить, возможно, я пару раз зайду к нему. А так, по ситуации. Как ты думаешь, с чем связано то, что к Дарину намного реже стали ходить вражеские джанглеры? Во-первых, Дарин стал намного лучше играть, намного сейфовее, я имею в виду. Даже если к нему придет вражеский джанглер, он откупится от него там, либо половиной хп, либо флешом в крайнем случае. Зато, когда мы увидим вражеского джанглера у Дарина, мы можем покарать какой-нибудь другой лайн, или я могу забрать весь его лес. На мой взгляд, переломный момент для вас был на этом турнире после первого матча с ЕГЭ. То есть его проиграли и поставили себя в очень невыгодное положение. И что произошло в тот момент, что вам позволило одержать победу в следующих двух играх? Мы забанили Зака. Все так просто. Ну да. Понятно. У вас будет несколько недель. Я уже задавал этот вопрос другим, но мне интересно выслушать твое мнение. Как ты думаешь, чем вам стоит поработать, чтобы набрать оптимальную форму? Я думаю, нам стоит поработать в первую очередь над тем, чтобы у нас никто не отдавался по одному, все ходили более аккуратно, особенно наш саппорт. Как-то прийти к общему знаменателю всех наших желаний в плане стратегии, потому что когда-то кто-то хочет пушить тайр, кто-то не хочет, кто-то хочет пофармить, кто-то хочет наоборот ворваться. И когда все будут друг друга понимать даже не слова, а с полудействия, тогда все будет намного лучше. Если у вас есть, скажем, недопонимание в этом плане, нет ли у вас человека, который в игре выполняет роль капитана, который управляет вашими действиями? Каждый старается помочь в меру его возможностей. Когда там я свободен, допустим, ничего не делаю, я могу подсказать там кому-нибудь просто даже самые простейшие вещи, о которых люди могут забывать. Когда, допустим, кто-то другой свободен, он может подсказать там мне самую очевидную вещь, что там лесник заходит, или 5 идут на твой красный бах, когда ты его фармишь. И это иногда спасает жизни. Чем больше информации идет, тем лучше. Как ты считаешь, я слышал, точнее, что многие в комьюнити, и Алекс в частности, считают, что на этом турнире в вашем стане лучше всего выступил Дариан. Считаешь ли это так, или у тебя другое мнение? Я считаю, что как минимум, Дариан выступил просто замечательно на этом турнире. Была всего лишь пара ошибок, которые совершают все мы люди, все совершаем ошибки. В общем, он сыграл просто великолепно. Что бы ты мог сказать о своей собственной игре? В своей собственной игре со стороны, пожалуй, виднее нормальным аналитикам.
но могу сказать, что я совершал приемлемое для меня количество ошибок. Мне понравилось, как я сыграл на Лисине, даже при том, что мы проиграли. Одну игру за Атрокса я сыграл чересчур пассивно против Лимондогов. В остальном, в принципе, мне понравилось, как я сыграл, особенно за Вибина. Ну, в последнее время я очень часто слышу от комьюнити, что они обвиняют тебя в том, что ты играешь достаточно пассивно. То есть ты приходишь редко на ганки, больше уделяешь время фарму в лесу. Это связано либо с чем это связано? Это связано с тем, что происходит на линиях, или же это осознанный выбор вашей команды? Ну, если называть то, что я забираю половину вражеского леса в плане рейтов, големов, иногда волков, пассивным, то я даже не знаю, что вам сказать, ребята. Если вы думаете, что агрессивность это только прихождение на лайн, бесполезный прыжок во врага, ничего не добиваешься, как бы и уходишь назад, еще и потеряв хп, то я скажу вам нет, это не круто. Вот у вас появился новый игрок около месяца назад, там из-за этого периода он превратился из соло-кью игрока, и сейчас он будет представлять вас на чемпионате мира. Как ты думаешь, готов ли он уже к этому, или же все-таки вам надо оказать, будучи более опытными игроками, наказать его влияние и исправить некоторые недочеты в его игре? Безусловно, нам нужно всегда оказывать поддержку новому игроку. Он ни разу не был на таких больших ивентах, ни разу не сидел перед многотысячной толпой. Его руки до этого, я думаю, ни разу не тряслись, так как сейчас. Поэтому мы должны, с одной стороны, снисходительно к нему относиться, с другой стороны, подсказать ему, как себя вести, чтобы он сыграл как можно лучше. Ну вот, давай пару слов о самом предстоящем турнире. Определилось уже 5 команд, 9 еще определятся. И как ты думаешь, корейцы, которых все боялись на протяжении сезона, являются ли они до сих пор главной угрозой? Пожалуй, да, они являются главной угрозой, но это не значит, что они выиграют прямо у всех. Я думаю, к тому моменту, как наступит сам финал сезонов, все команды Европы наберут форму, потому что закончился чудесный КС, который только растрачивает твои силы и не дает тренироваться. Я думаю, что такие команды, как Fnatic, вполне смогут показать им, где раки зимуют. Команды, которые одержали победы в летнем сезоне, что в Америке, что в Европе, это команды, которые только попали в ЛКС. Вокруг них очень много разговоров, у них появилось очень много болельщиков. Как ты оцениваешь вообще их шансы на мировых финалах? Учитывая, что Cloud9, допустим, туда пройдут. Я что в Лимондогов, что в Cloud9 верю. Надеюсь, что они покажут наилучшие результаты. Но, если честно, сомневаюсь в том, что они не совершат каких-то обычных ошибок новичков в деле выступлений на чемпионате мира или чему-то подобном. Надеюсь, их менеджмент предупредит их обо всем, подготовит их как можно лучше, и они вместе с нами выступят против всей Азии. Я знаю, что вы не любите делать прогнозы, но учитывая вашу данную форму и то время, которое у вас есть для подготовки, какое выступление бы ты считал приемлемым для вас? Если мы все сделаем правильно, если мы учтем все свои ошибки, никто не будет выпендриваться, то, я думаю, в финалах мы вполне можем побывать. Да, попасть на такую арену, я думаю, это не только честь, учитывая сам результат, но и возможность поиграть перед такой аудиторией многого стоит. Давай тогда закругляться, и что бы ты хотел сказать напоследок? Я бы хотел сказать спасибо всем фанатам, которые что болели из дома, что поддерживали нас, приехав сюда. Очень много русских было на самом ивенте. Ивент был очень крутой, жаль, если кто-то не смог. Спасибо Дарине, которая лично приехала сюда поддерживать и болеть за меня. Без нее бы я не справился. Спасибо, что посмотрели это интервью. Это был Diamond Prox, наш вестник. Спасибо.